Всем привет! Решила вам снять коротенькое видео. Сегодня тоже ночью был снег, господи, дождь, ветер сильный. Не такой, конечно, как был, но... Ну вот так. Бедные деревья. Вообще. С корнями. Дома, конечно, распаковала еще. Здесь у этого дома даже клей с пенопласта содрала. Ну, короче, сказали, что нам еще придется немного потерпеть ветер этот. Так, друзья. Ну ничего, прорвемся. Плохо, что нет шифера, андулина. Люди ездят, бегают и не могут все это дело найти. Закончилось.